Николай, ты кому бы уже продал фотик, признавайся? Попробуй набрать. Какой сидят глубокая осень, бля, закрытие. Чего такая, да, такой? Уже закрылось. Народ такой весь дрожит. Была осень, и опять Вова, ты что? Впереди тебя. Вова! Я не умею. Я говорю, Ренат, ты без Давай, я там понять нет. Я нарвал штаны, взял, приезжает, забирает, и так далее. Я позвонил одному, я забираю его, я дурак поверил. В этот раз я Двигай! Я гоняю наоборот. Чей пес? Ты меня снимаешь? Крупным планом возьми. А теперь туда. Я жарко собралась из этого делать. Паш, поджарка не делается солнцем. Ой, шпионит. Саня!
Хаш поджарка не делается, хаш варится. Он томится, там даже все переварится. И потом, когда ты с бурюна остаешь, у тебя...